Всем привет, ребята! И сегодня я покажу, как построить вот такой механизм. Это у нас камин. Придумал я его сам. На ютубе вот посмотрел, но у меня он как-то не получается. Видите, вот смотрите. Я вот нажимаю, смотрите, вот это выдвигается. Ой. Второй раз нажимаю, эти стреляют, а тот не выдвигается. И так что я решил сделать свой. Но мой уже побольше. Но он... Сейчас увидите, как он работает. О, ко мне друг зашел. Привет. Привет. Смотрите, например, вот включить. Нажимаем. Видите, он загорелся. Выключить. Нажимаем, водой смывать. Нажимаем еще раз. И его забирает воду. Выглядит этот механизм... Ой. Ой. Он вот так вот выглядит. Не бойтесь, тут ничего сложного нету. Он очень легкий. Я вообще придумал его сам, потому что у меня вот это не получался. Ну что ж, давайте начинать строить. Отходим отсюда. Так, давайте отойдем. И давайте строить. Берем раздатчик. Ставим его вот так, вот тут и вот тут. То есть вот эти вот два, которые по бокам, вот этот и вот этот, они будут за воду отвечать, а вот эти за огонь. Что у нас выдвигаться не будет. Так, я уже забыл. Ой. Так. Так, давайте возьмем. Так. Задвигаться, воздвигаться у нас ничего не будет. Так, давайте вот тут блок поставим, тут блок поставим. Смотрите, подключаем к ним повторители, к обоим. И ведем вот так вот редстоун. Чтобы они не задевали вот этих двух. А то не получится. Вот. Подключаем. И редстоуном нельзя проводить к раздатчикам. Лучше проводить повторителем. Так. Первая часть мы сделали. Так, давайте, чтобы тут сигнал нормально был. Шел. Вот так вот сделаем. И это все давайте подключим. Так, давайте стенку здесь сделаем. Это он только кажется вам большим. Так-то он очень легкий и компактный. Ну, не сказал бы я, чтобы он компактный прям был. Так, вот, видите. Так. Теперь смотрите, нажимаю на рычаг. И там вот, слушайте, звук был. Это у меня за водичку будет отвечать. Смотрите, у меня там друг починил мне камин. Я не знаю, он что-то сделал. Нет, он просто поставил там адский камень. Вот видите, вот так вот у нас получилось. Так, можно я посмотрю? Я уже забыл просто. Я правда забыл. Так, это вот у нас вот так вот должно быть. Раз, два. Раз. Два. Ой. Ой-ой-ой. Так, вот так вот. Как я говорю, вот он, весь механизм наш. Там он побольше у меня получился. Так, вот тут у нас будет рычаг. Вот он. Который будет отвечать, видите? Работают те. Работают те. Так, давайте теперь декор для декора. Ну нет, сейчас мы просто возьмем жигу, вторую жигу, водичку, водичку, сюда жигу, сюда жигу, сюда водичку, сюда водичку. И тут, чтобы ничего не вытекало,
Берем обычный железный решетки и вот так ставим. Все, наш механизм готов. Осталось подписать тут. Так, давайте. Так. Выключить. Так. Включить. Все, как вы видите, в точь-точь такой же механизм. Просто подходим, нажимаем включить. Вот видите, загорается. Нажимаем выключить. Еще раз. И все. Получилось у нас вот так вот. Механизм очень легкий, компактный. Мне он сам понравился. Но сам я его строил. Ничего не делайте. На ютубе больше нету такого. По-моему. И попробуйте построить сами. Видите, мой друг тоже пробует это. Вот все. И вода там бесконечная, но огнем вам придется менять.